Мы сделали это. С трудом верится, но мы сделали это. Мы пришли, направляемые звездным племенем. Мы добрались до нашего нового дома. По крайней мере, надеюсь, что это так. Надеюсь, что звездное племя говорило именно об этом. Потому что после всего, через что мы прошли во время этого путешествия... Смотрите, какое озеро! Оно прекрасно. Тут все прекрасно. Но подойдет ли нам эта территория? Не думаю, что племена переживут еще одно испытание. Я Чернохват, глашатай племени Ветра, второй кот в команде Звездного Луча, нашего предводителя. Он сильно сдал во время путешествия. Может, мы сможем начать здесь новую жизнь. Может, Звездный Луч поправится. Ничего бы этого не было, если бы не двуногие. Мы жили бок о бок с ними так долго, что никто уже не помнит сколько. И пока мы держались подальше от их жилищ, все было хорошо. Но потом они пришли в лес, в наш лес, со своими рычащими и вонючими металлическими чудищами и прогнали нас. Все, ради чего жили племена, все, что мы построили, поколение за поколением, исчезло за считанные мгновения. Нам понадобился новый дом, и чтобы найти его, всем 4 племенам пришлось объединиться. Это значило, что мы должны были ступить на территорию, которую раньше никогда не видели, подвергнуть котят и старейшин таким испытаниям, с которыми они не должны были встретиться. Я не могу. И, наконец, найти место подальше от двуногих и их чудищ. В этом путешествии я узнал много нового для себя. Видел такое, о чем даже не подозревал. И пока мы шли, нас подстерегали все новые и новые опасности. Грязнуля! А я становился все более и более решительным. Что бы мне ни пришлось сделать ради безопасности племени, построить новый дом в этом чужом непривычном месте, защищаться от любых угроз для нашей безопасности. Чего бы это ни стоило, я смогу. То, что будет решено сейчас, как будут разделены территории, определить жизнь всех 4 племен на целое поколение. Племя Ветра это должно понимать. И я знаю, глядя на этих уставших голодных котов, в путешествии или нет, другим племенам нельзя верить. Я надеялся, что хороший ночной отдых придаст Звездному Лучу сил, но теперь я вижу, мои надежды были тщетны. Звездный Луч. Надо встретиться с другими предводителями. Они готовы отправить патруль на разведку новой территории. Чернохват, тебе придется представлять племя Ветра. Путешествие так много отняло у меня. Не думаю, что я вообще смогу даже встать. Ты уверен? Я единственный глашатай. Каждый кот во всех племенах уважает тебя, Чернохват. А они вообще будут меня слушать? Я знаю, что ты сможешь сделать так, чтобы с нами считались. Чернохват, погоди. Отстаивай интересы племени Ветра. Будь тверд, но помни, что другие племена нам не враги.
Этот новый дом — наш шанс жить дружно и в мире со всеми племенами. Что ж, это благородная мысль. Но дружба не так важна, когда стоит вопрос о территории и добыче, в которой нуждается племя ветра. Другие племена должны уважать наши границы. С самого начала мне придется позаботиться об этом. Ты должен поддерживать мир, Чернохват. Это приказ предводителя. Как скажешь. Корявый, иди сюда. Звездный луч очень плох. Ты не можешь что-нибудь сделать, чтобы он поправился? Звездный луч всегда был очень силен. Чернохват, но он стареет. Учитывая его болезнь и как тяжело ему далось путешествие, если бы только у меня были подходящие травы, но я не знаю, где их найти. Ни в голые деревья, ни здесь. Но даже если бы у меня были все нужные травы, думаю, тебе нужно приготовиться стать предводителем уже очень скоро. Нет, не сейчас. Возьми 2 воинов и найди травы. И будь осторожен, мы еще не знаем обо всех опасностях, которые могут нас подстерегать.